Не ну, пять хол, вообще бы их не было. Почему? Этим прекрасен футбол на самом деле. Да, вроде нелогично все было. Мы до, до этого момента 2-1. Имелись только достаточно моментов, при том таких железных, хороших моментов и динамичных, и с завершением, и врывание из глубины, и фланговой передачи. Но я же говорю, что, конечно, пропущенный мяч меня очень сильно расстроил. Практически у команды был один момент со стандартного положения. Вот. Но все-таки, говорится, в конце, может быть, где-то нелогично, но мы забили третий мяч. Я не бачу ваших эмоций. Одразу после матча зато я бачу эмоции Максима Шацких, вашего Тренера з вашого тренерського штабу, коли він спускався, він був незадоволений. У вас таке ж саме відчуття, що все-таки 3-1 це трошечки не те. 2-0 було б краще. Ну, ну 2-0, 3-1. Ми все одно виявили, да? у нас преимущество. Так що ми вже їдемо, у нас є запас в два м'яча. Мячно да, на, на своем поле, конечно, да. Меня расстроил. Максима Шацкого, наверное, больше расстроил завершение наших голевых моментов. Так что он здесь, говорится, тоже очень сильно переживал. Ну, все переживали. И, говорится, тяжело, эмоции, концентрация. Но говорим, что мы выигрываем 3-1. Мы с позиции силы уже имеем преимущество. Якраз в першому таймі з реалізацією все було в порядку. Не так і багато моментів. А що сталося в другому? Где-то невізіння, где-то сполнення, где-то майстерство. Ну, все в комплексі, звісно. По гарячих слідах дуже сподобалась гра Гармаша. Ви прихильник чи противник от, виділяти гру когось? От, насправді сподобалось, скільки м'ячів він забрав в першу чергу. Ну, от него и требовалось это, когда мы готовились к игре, потому что и тот же тридцать пятый номер у команды соперника до замены, на да? 8 и 20 -й номер. Через них строится вся игра, и они больше строят игру через середину за счет среднего короткого паса, и потом уже выводят игроков э, или э, длинной передачи, или передачи э, такой в, между линиями. Так что здесь от него это требовалось. И...